Церковь, невеста, встань! Ты, как луна, прекрасна, величава, светла, как солнце над землей. Ты себя Христу приготовляла, чтобы стать царицей неземной, чтобы в белоснежном одеянии рядом стать с небесным женихом. Вонный день красе и ликовании встретить в хороводе неземном. 2000 лет пролетело, ты наряд готовила себе, много скорби в жизни ты имела, много бурь прожила на земле. Ты была тверда, непоколебима и прожила много трудных дней, но рукой Всевышнего хранима ты прошла средь горестных скорбей. Кровь детей твоих лилась рекою, но не сломлен дух остался твой. Грешный мир глумился над тобою славною безумною толпой. В дни Нейрона факелы горели из твоих сынов и дочерей, но весон ты свой не запятнала, сохранив его царю царей. Что предстать пред ним весу нечистом, без пятна порока и греха, в белоснежном, светлом и лучистом, одесную вставши жениха. В наши дни подобного немало испытаний пережила ты, тюрьмы, смерть, побои испытала, сохранив одежду чистоты. В памяти останется Россия, все, что ты сумела пережить. Воркута, Инта, места другие, и на пальцах даже их не счесть. Страх и ужас сталинской эпохи, море, голод, ссылки, лагеря. Сколько слез пролито, сколько вздохов пережито за Христа царя. Трудные ты годы пережила, кто сумеет это все забыть? Но ты веру в Бога сохранила, не смогло ничто ее лишить. Сиротам и дети оставались, жены оставались без мужей, а мужья по лагерям скитались вдалеке от близких и семей. Сколько здесь покрытых сединою, это все прошли в пути земном. Бури пронеслись над головою, оставляя след в пути своем. И немало их лежать осталось средь тайги, болот, сырой земли. Реки слез на землю проливались на пути, проложенном во зле. Это все осталось без сомнения в памяти, покрытой сединой. Это все как будто сновидение, страшный сон среди поры ночной. В книге памятной, отмеченной рукою, каждый шаг и каждый подвиг твой, его кобыла над тобою. Как хранила ты весь сон святой, он с тобой был всегда незримо, в злую стужу и палящий зной. Ты была рукой его хранима, проходя тяжелый путь земной. Твердость духа веру сохранила, и среди гонений и скорбей яснее засияла ты одеждой светлою своей. Твой Господь хранил тебя повсюду, в трудный час поддержку Он давал. Он сказал: тебя я не забуду, я тебя на тланях начертал. Новые заботы на сегодня, изобилие пищи и питье, и сюда, по милости Господней, привела его рука тебя. Посмотреть, проверить, убедиться и увидеть праведность твою. Посмотри, к чему же ты стремишься, руку ты на что прострешь свою. Может быть, теленка золотого пожелаешь сделать для себя и забудешь Бога Всеблагого, что так много сделал для тебя. Может быть, захочешь украшения, кольца, серьги на себя одеть и найти в богатстве утешение и к нему стремление иметь.
не найдешь в богатстве утешения. Срам и стыд пред миром обретешь, от твоих безумных похотений ты лишь дальше от Христа уйдешь. Это все ведет к тебя к падению и к бесчестью над твоим врагом. Не к тому имеешь ты стремления в этом мире злом и суетном. В наши дни сейчас уже немало отошли от Божьей чистоты, плоть над духом верх надежно взяла, запятнав одежду чистоты. Похоть плоти, моды, украшения запятнала чистый твой весон. Это все ведет к тебя к падению, и за это строго спросит он. Ты сегодня думаешь превратно, чтобы оправдать поступок свой. Время пролетело безвозвратно, посмотри на свой весон святой. Бог не смотрит ныне на наружность, говорят немало христиан, таковым глаза помазать нужно, чтобы увидали свой обман. Средь гонения верность ты хранила, а теперь ушла в уклон. Изобилие душу ослепило, запятнало чистый твой весон. Бог желает ныне прославляться не в твоем убранстве дорогом, но дарами духа украшаться ты должна в собрании святом. Хочет он, чтоб ныне пламенело ты любовью к Богу своему, масло, чтоб в сосудах ты имела и принадлежала лишь ему. Церковь, встань, идет к тебе Мессия, пробудись, поправ светильник свой, слышны уж шаги его святые, скоро брак небесный и святой. Ты должна предстать в весоне чистом, без пятна, порока и греха, в белоснежном, светлом и лучистом, и сиять, как светлая луна. И вот стоишь ты пред Иисусом рядом, сонмы ангелов поют тебе, а ты в весоне чистом и нарядном, золотой венец на голове. И Отец, склонившись над четою, руки возлагает на двоих, Божий Сын с невестою святою, и Отец благословляет их. Хоры неземные воспевают, небо вторит песни неземной, и Отец Небесный вытирает слезы с твоих глаз своей рукой. В злую стужу и в палящий зной ты была рукой Его хранима, проходя тяжелый путь земной. Твердость духа веру сохранила, и среди гонений и скорбей яснее засияла ты одеждой светлою своей. Твой Господь хранил тебя повсюду, в трудный час поддержку Он давал. Он сказал: «Тебя я не забуду, я тебя на дланях начертал». Новые заботы на сегодня, изобилие пищи и питье, и сюда по милости Господней привела Его рука тебя. Сколько будет в небе ликования, время близко, церковь, пробудись, взгляни на воздаяние и еще немного потрудись. Ты прожила в жизни очень много, но еще осталось чуть-чуть. Скоро ты по воле Всеблагого на земле окончишь жизни путь. Там получишь ты свою награду, ободрись, свои лохмотья скинь, облекись ты в свой весон нарядный, чтоб войти на брачный пир. Аминь. Слава Богу, пусть Бог благословит.